Дорогие друзья, сегодня хочу вам рассказать о замечательном камине, облицовка которого выполнена по эскизу художника Михаила Александровича Врубеля в конце XIX века. Керамическая облицовка камина воспроизводит эпизод знаменитой русской былины о Вольге и Микуле. В народном эпосе Микула Селенинович выступает как воплощение силы, мудрости и простоты. Племянник киевского князя Владимира Вольга Святославович и его дружинники не в силах справиться с работой, не представлявшей никакого труда для могучего землепашца Микулы. На первый взгляд краски, цвета и полутона разлетаются. Мы не видим сюжет, а видим мерцание как будто драгоценных камней. Камин составлен из 151 фрагмента изразца различной формы и величины. И лишь потом, вглядываясь, начинаем воспринимать композицию, выстроенную художником. Центральное изображение – это фрагмент былины. Камин представляет собой прямоугольный объем, опирающийся на 6 ножек в форме низких полуколонок. По центральной оси расположено отверстие для каминной топки. Место соединения двойной арки над каминной топкой украшено круглой белой гирькой в форме шишки. В левой части на переднем плане изображен стоящий спиной к зрителю пахарь. Это богатырь Микула Селенинович, одетый в зеленовато-голубую рубаху и порты, украшенные белым солярным узором. В правой части изображен князь Вольга Святославович в серебристой кольчуге и шлеме, в коричневом узорчатом плаще. На фигурном фризе изображены две фантастические птицы – алконост и сирен. Микула победитель, поэтому солнце сияет за его спиной. За ним стоит лошадь, запряженная в саху. Князь Вольга Святославович изображен верхом на богатырском коне. За спиной князя лук и колчан со стрелами, у пояса булава. У ног коня зеленые кусты и невысокие деревья. Кстати, обратите внимание, каминная топка декорирована еще желтыми звериными головами. Здесь стилизованное изображение двух извивающихся змей, обращенных друг к другу головами с разинутой пастью. Основной объем камина и фигурный фриз обрамлены рельефным бордюром со стилизованным растительным орнаментом в виде синих и зеленых овальных элементов, так называемых листиков. Камин представляет собой ярчайший образец русского модерна, основной характеристикой которого было обращение к народным сюжетам и стилистике, использование художественных и технических приемов народного искусства. Данный экспонат является вариантом камина, выполненного по эскизу Врубеля и получившего золотую медаль на Всемирной выставке 1900 года в Париже. В настоящее время известно местонахождение 5 экземпляров вариантов камина. Тот, который мы смотрим, находится в Москве во Всероссийском музее декоративного искусства. Еще есть камин в Государственной Третьяковской галерее, в усадьбе Коломенская, а также в Санкт-Петербурге в Государственном русском музее и бывшем доходном доме Баженова.